В общем, проблема Lancer 9, 2005 год, пробег 276 тысяч. Вот такой стук. Что может быть? Ну, судя по отдаче, именно отдает отсюда. В принципе, где у нас находится ремень ГРМ. Соответственно, перебоями вот сюда отдает воздухом дроссельную заслонку. Ну и звук такой. Хорошо стучит. А что стучит? Непонятно. 270 тысяч.